Канал был создан еще в 1988 году. Это был еще там молодежный канал. Только в 91-м он получил первую лицензию. Да, в 1988 году. В 91 году он получил лицензию первую на вещание. И это был, в общем-то, первый частный телеканал в Советском Союзе. Была очень сложная история у канала. Канал был все время как бы независимый. После Тониса появилось много каналов частных. И эти каналы быстро получали лицензии, и быстро развивались, и охватывали большую территорию Украины. Вот. Ну, а Тонис развивался медленно. С лицензией у нас были всегда проблемы. Нас всегда откидывали на вторую очередь. Но, тем не менее, канал, можно сказать, был как бы в то время источником какой-то такой новой свободы слова. Через канал прошло очень много и журналистов, и людей, которые сейчас в большом медиа находятся, и не только в Украине. В 1996 году я стал соакционером канала. Вы были бизнесменом? Да, я был бизнесменом. И канал создавала Лера Иваненко и покойный ее супруг Владимир Иваненко. Они заслуженные деятели искусства, они делали кинофестиваль «Бархатный сезон». Мы вместе его делали в то время. К сожалению, было только 12 кинофестивалей, и на сегодняшний день он не продлевается. Но надеюсь, что мы когда-то вернемся к этому проекту тоже.